садике она вообще есть не любит, да. У нас прям в садике это катастрофа. То не соленая, то крупно, то мелко, то еще что-нибудь. Творожная запеканка – это, наверное, единственное, что мы очень любим в садике. Я не люблю его, потому что там кофточки. Зиму любит, потому что у нее день рождения зимой. Поэтому как бы коньки любит кататься, ей нравится. Зима. Потому что день рождения у меня. Мой день рождения, мы идем кататься на коньках. Розовый. Потому что девочки, принцессы, девочки, все розовое. Девочки должны ходить в розовом. Фиолетовый. Мне много кукол, фиолетовый мало сами. Вообще она любит играть в куклы, причем сама с собой. И очень любит играть в прятки. Ну вот у нас как бы у меня трое детей старшие, и они вот играют в прятки, такие активные игры, догонялки. Моя любимая игра твист. Она веселая. Думаю, всегда нужно слушаться. Ну, во-первых, родители плохого не посоветуют. Во-вторых, ну, как бы, если они что-то либо разрешают, либо запрещают, они же делают это не просто так, потому что им в голову пришло. Всегда. Почему маму нужно слушаться? Потому что она умная. Ходит, наверное, в детский сад, думая, чтобы чему-то научиться. Чтобы дети в садике дружили. У меня очень много садики подруг. Ну вот мы пошли на гимнастику с сентября, ей очень нравится, она прям каждый раз ждет так этих тренировок, готовится, ну, дома из увлечений, ну, рисовать она больше всего любит. Я люблю рисовать фломастерами, я люблю рисовать природу. Самый любимый, наверное, день рождения, на втором месте Новый год. Очень много подарков, внимания, она вся красивая, платье, прическа. Новый год. Я помогаю родителям ехать игрушки на елку. Старшая дочь ходит на плавание. Ну, и у нас разрядница, спортсменка, активистка. А, и она, вот, глядя на нее, сказала, что я хочу быть тренером. Я хочу стать врачом и идти чудей. Ну, вообще все говорят, похоже на меня. Ну, мне кажется, на меня и на папу. Ну, наверное, вот если там взять волосы, такое, там, это больше папина. Это такое, как бы, такое выражение лица, наверное, это больше как бы на меня. Я похожа на маму и отца. Любовь моя. Люся, зайка, булочка моя, клубничка моя. Все, наверное. Киска еще. Котика. А еще как? Зайчиком. Поя.